Всем привет! Сегодня приготовим максимально простые и очень вкусные бутерброды, которые не стыдно подать даже на праздничный стол. Сырую морковь трем на крупной терке. Я взяла 4 средних морковки, это по весу 300 грамм. Сюда же трем сыр на крупной терке, его понадобится 200 грамм. Сыр берите, который хорошо плавится, например, чеддер или моцареллу. В начинку добавляем 2 зубчика чеснока через пресс. Заправляем майонезом. Все немного солим. И перчим черным молотым перцем. Перемешиваем. Приготовленную массу выкладываем на ломтики батона. Этого количества начинки мне хватило на один длинный багет. Подготовленные бутерброды выкладываем на противень от духовки. Все ставим в духовку разогретую до 180 градусов, запекаем примерно 10-12 минут. Готовые бутерброды достаем из духовки. Красиво выкладываем на блюдо. Подаем на стол в теплом виде. Бутерброды с морковью и сыром получились очень вкусными и красивыми. Готовятся максимально просто и быстро. Они прекрасно подходят как для перекуса, так и на праздничный стол. Также у меня на канале есть и другие рецепты бутербродов. Чтобы долго не искать, некоторые из них я покажу в этом видео. Вторыми приготовим максимально простые и очень вкусные бутерброды с тунцом. Готовятся быстро, а съедаются еще быстрее. Нарезанные ломтики батона выкладываем на противень. Ставим в разогретую духовку до 220 градусов, сушим примерно 8 минут. Также батон можно поджарить в тостере. Готовим начинку. В миску кладем 185 грамм тунца в масле. Масло нужно предварительно слить. Разминаем рыбу вилкой на более мелкие кусочки. Один помидор среднего размера нарезаем сначала пластинками, а затем маленькими кубиками. Нарезанный помидор добавляем к тунцу. Все немного солим. И перчим черным молотым перцем. Добавляем 1 столовую ложку майонеза. Перемешиваем. Сюда же добавляем 1 зубчик чеснока через пресс. Перемешиваем. Начинка готова. Батон уже поджарился в духовке. Начинку выкладываем на подготовленные ломтики батона. Этого количества начинки хватает примерно на 10 бутербродов из батона. Мелко нарезаем небольшой пучок петрушки. Петрушкой посыпаем бутерброды сверху. Готовые бутерброды выкладываем на блюдо и подаем на стол. Бутерброды с тунцом и помидором получились очень вкусными и легкими в приготовлении. Все ингредиенты прекрасно сочетаются между собой. Такие бутерброды подходят как на каждый день, так и на праздничный стол. Третьими приготовим бутерброды с творогом. Готовятся они сложно и из самых обычных продуктов. На горячую сковороду наливаем немного растительного масла. Выкладываем ломтики батона. Подсушиваем батон с одной стороны до румяной корочки. По желанию подсушить батон можно без масла, на сухой сковороде или в духовке. Остывшие ломтики батона натираем чесноком.
2 вареных яйца трем на мелкой терке. Пучок укропа измельчаем ножом. В миску насыпаем 200 грамм творога, тертые яйца, нарезанный укроп. Все немного солим. Перчим черным молотым перцем. Насыпаем 1 чайную ложку сладкой молотой паприки. Добавляем 2-3 столовых ложки майонеза. Все перемешиваем. Творог можно использовать любой жирности, я использовала 9%. Берем подготовленный ломтик батона и выкладываем на него начинку. Равномерно распределяем по всей поверхности. Этого количества начинки мне хватило на 12 ломтиков батона. Бутерброды красиво выкладываем на блюдо и подаем на стол. Бутерброды с творогом получились очень вкусными. В них прекрасно сочетается яично-творожная начинка и хрустящий хлеб с легким ароматом чеснока. И последним приготовим легкие и простые в приготовлении бутерброды. Готовятся они из самых простых продуктов, но несмотря на свою простоту, бутерброды получаются очень вкусными. Нарезанный батон или хлеб выкладываем на противень. Ставим в духовку, разогретую до 180 градусов. Сушим хлеб примерно 10 минут. Также такие гренки можно приготовить в тостере. 3 вареных яйца трем на крупной терке. Два соленых огурца нарезаем маленькими кубиками. Также можно использовать маринованные огурцы. Нарезанные огурцы добавляем в миску с яйцами. Зеленый лук мелко нарезаем ножом. Вместо зеленого лука можно использовать белый репчатый лук. Также измельчаем небольшой пучок укропа. Подготовленную зелень добавляем в миску с яйцами и огурцами. Готовим заправку. В мисочку насыпаем немного соли. Добавляем черный молотый перец. Наливаем 2 столовых ложки растительного масла. Наливаем 1 столовую ложку яблочного уксуса. Его можно заменить лимонным соком. Сюда же кладем пол чайной ложки горчицы. Для пикантного вкуса добавляем 1 зубчик чеснока через пресс. Все перемешиваем до образования однородного соуса. Приготовленную заправку добавляем в миску. Все перемешиваем. Начинку выкладываем на подготовленные гренки. Этого количества начинки мне хватило на 8 бутербродов. Бутерброды получились очень вкусными. Яйца придают им сытность, огурец сочность, а чеснок с горчицей пикантный вкус. Зелень украшает и придает свежесть. Обязательно приготовьте такие бутерброды, они вас приятно удивят своим вкусом.